Здравствуйте! Сегодня 29 сентября. Мы находимся на берегу Черного моря в Анапе. Посмотрите, какие розы еще цветут. Чучхелу продают. Сегодня море спокойное, прозрачное, чистое. Шторма нет. Вот проедем сейчас по берегу моря, посмотрим, как состояние моря. Чайки плавают. Люди кормят хлебушком. Посмотрите, никого на пляже нет. Тишина, сегодня прохладненько. Гранд-отель Анапа. Видите, какой красивый отель на берегу моря. Это у них собственный пляж. Видите, зимний пляж закрытый под стеклом. Металлоискатели ищут золото в море. А мы будем сегодня собирать тропанов.
Всем до свидания. Подписывайтесь на мой канал. Нажимайте колокольчик, чтобы увидеть новое видео.